Можно ли делать манту, если ребенок кашляет? Не все родители знают, можно ли делать манту, если ребенок кашляет. Перед пробой нужно посетить педиатра, чтобы он оценил состояние малыша. Нужно сообщить врачу о перенесенных заболеваниях. Если мама или папа не согласны с мнением доктора, разрешающего провести тест при кашле, они могут написать отказ. Проба. Что такое проба манту? Ошибочно называть манту прививкой. Это аллергическая проба, задача которой установить эффективность работы иммунитета против туберкулеза. Еще в роддоме детям ставят прививку БЦЖ, вводя антитела против опасного заболевания. Начиная с года, проводя манту, контролируют работу туберкулезных бактерий. Во время процедуры под кожу вводят туберкулин. Это вещество получено после того, как микобактерии туберкулеза были обезврежены. То есть оно не содержит самих микроорганизмов, а состоит из продуктов их жизнедеятельности, среды, в которой они существовали. Для детей, как и для взрослых, используют 2 туберкулиновые единицы. Вещество в таком количестве признано безопасным для организма здорового человека, негативных последствий после его введения не выявлено. Могут наблюдаться лишь индивидуальная непереносимость, аллергическая реакция, заранее предсказать которую невозможно. Обратите внимание, через 3 дня после процедуры педиатр оценивает реакцию. Необходимо изучить уплотнение, образовавшееся вокруг места прокола кожи. Красное пятно при этом может быть больше, на результат оно не влияет. Чтобы не испортить исследование, необходимо соблюдать рекомендации: не мочить манту, не протирать кремами и мазями, нельзя чесать. Иначе припухшая область увеличится и оценить работу иммунитета не получится. Чтобы не привлекать внимание ребенка, прикрыть место. Уколы одежды, исключив натирание, нельзя наклеивать пласты, под которым кожа запотеет, заматывать руку бинтом. Если следовать правилам, результат исследования можно назвать достоверным. Врач оценивает состояние иммунной системы, наблюдая реакцию. Когда в месте инъекции не появляется уплотнение, значит, бактерий никогда не было в организме малыша. Возможно, в роддоме ему не поставили прививку или ее действие закончилось. Обычно это происходит через 7 лет. Отрицательная проба говорит о том, что иммунитет не работает. Если папула или уплотнение не превышает 4 мм в диаметре, нельзя сделать однозначный вывод. Есть вероятность, что бактерии присутствуют в организме и ребенок защищен. Обычно назначают повторный анализ через 2 месяца. Если во второй раз уплотнение немного увеличилось, беспокоиться не стоит, иммунитет справится с туберкулезом. Когда папула наблюдается меньшего размера или совсем не видно, антитела отсутствуют, размер уплотнения от 5 до 16 мм, положительная реакция. Прививка против туберкулеза работает, бактерии попали в организм ранее. Если папула превышает 17 мм в диаметре, малыш либо болен, либо обладает высокой восприимчивостью к микобактериям заболевания. В любом случае ему необходимо посетить фтизиатра. Пример реакции: ставят ли пробу после болезни. После простуды, ОРВИ или другого инфекционного заболевания рекомендуют воздержаться от вакцинации в течение месяца. Хоть манту не прививка, во время теста под кожу попадает туберкулин. Иммунитет воспримет его как чужеродное и опасное вещество, защитные силы организма активизируются. После болезни он и так пострадал, поэтому нужно время, чтобы восстановился. В ряде случаев рекомендуют отложить процедуру на длительный срок, на полгода после перенесенной ветрянки, на 45 дней, если ребенок болел корью, на 6-12 месяцев, когда был диагностирован инфекционный мононуклеоз. Известный детский врач Комаровский рекомендует придерживаться установленных сроков. Обычно доктора разрешают проводить вакцинацию, в том числе манту, через 2 недели после перенесенного заболевания. При этом необходимо оценить состояние ребенка, померить температуру, осмотреть горло, убедиться, что у него нет насморка и других симптомов ОРВИ. Обратите внимание, нельзя делать манту в течение месяца после прививки. Нарушать это правило не стоит, чтобы не перегружать иммунитет крохи. Опасно ли ставить пробу при кашле? Некоторые специалисты утверждают, что манту можно делать при насморке и кашле. Они объясняют, что компоненты пробы не взаимодействуют с иммунитетом, ведь вводятся не бактерии, способные спровоцировать болезнь, а продукты их жизнедеятельности. Они не могут вызвать туберкулез, значит, не несут опасности для здоровья.
Во время кашля, как одного из симптомов болезни обычно вирусной природы, иммунитет работает на полную мощность. Он стоит на страже организма и обязан среагировать на проведение пробы. Получается, что появление негативной реакции возможно и вполне закономерно. Это зависит от особенностей организма, его состояния на данный момент. Если ребенок начинает закашливаться, не может справиться с приступом, то его болезнь находится в острой стадии, значит иммунная система напряжена. Сильный кашель у ребенка в любом случае рисковать не стоит, и лучше выждать, пока симптомы заболевания пропадут. Когда малыш начинает откашливаться, возвращается аппетит, пропадает температура, можно считать, что острая стадия подошла к концу. Какие могут быть последствия? Нужно понимать, что оценивается не покраснение на руке, а именно уплотнение. Его размеры фиксируются каждый год и сопоставляются. Так можно определить восприимчивость ребенка к туберкулезу. Поэтому важно провести тест правильно, чтобы получить максимально достоверные результаты. Как реагирует организм на манту при остаточных симптомах простуды, в том числе редком влажном кашле, незначительных прозрачных соплях. Детские врачи не запрещают делать манту. Обычно в этот период ребенок спокойно воспринимает инъекцию. Если организм реагирует, то незначительно, чаще родители не замечают изменений. Чтобы сделать тест, нужно выждать время именно после острой стадии заболевания, сопровождающейся значительным воспалением. Обратите внимание, если у крохи кашель носит аллергический характер, то в стадии обострения делать манту запрещено. Нужно дождаться периода ремиссии и поставить пробу. Можно ли делать манту ребенку при сильном кашле, к каким последствиям может привести проба: повышение температуры, расстройство пищеварения, слабость и головокружение, насморк, носовое кровотечение, тошнота, рвота, развитие аллергической реакции в области прокола, жжение. Высыпания могут появиться на других участках кожи. Обратите внимание, случается так, что ребенок начинает сопливеть и покашливать после пробы. Это не обязательно реакция на манту. Если он находился в общественных местах, возможно, заразился от больного человека. Заболевший малыш, чтобы не допустить появления симптомов, нужно делать манту вовремя. Лучше подождать, когда кашель пройдет и ребенок поправится. Ведь перенесенное заболевание делает иммунитет менее стойким, значит, более восприимчивым к любой вакцинации. Однако неприятные симптомы могут появиться, если тест сделан здоровому ребенку. Это свидетельствует о наличии аллергии у малыша на туберкулин. Не стоит принимать перед процедурой антигистаминные препараты, даже если они разрешаются и рекомендуются педиатрам. Ведь они созданы, чтобы снизить реакцию, тогда смысла у аллергической пробы не будет. Как меняются результаты исследований? Если ребенок сильно кашляет, чувствительность организма может меняться, ведь он значительно ослаблен. Поэтому на тест он может среагировать неправильно. Например, припухшая область окажется слишком большого размера. Такой результат нельзя считать достоверным. Это нормальная реакция на бактерии после болезни. Поэтому смысл проверки теряется. Острое воспаление, например, бронхит или трахеит, всегда дает ложноположительную реакцию. Организм может отреагировать и по-другому, папулы на руке малышей не появится. Это также можно объяснить изменением чувствительности к туберкулину, связанным с перенесенной болезнью. В любом случае тест придется переделывать через 2 месяца. Скорее всего, ребенку назначат дополнительные обследования и консультацию фтизиатра. В конечном итоге эти действия могут оказаться неоправданными, а посещение врача, взятие анализов, стресс для ребенка и его родителей. Посещение врача — альтернатива пробе манту. Если родители не хотят ставить манту, они должны найти ей замену. Туберкулез – не такое редкое заболевание, поэтому контролировать иммунитет ребенка нужно обязательно. Среди альтернативных методов выделяют Диаскин-тест. В его составе не сотни антигенов, как в манту, а один синтетический белок и вспомогательные вещества. Благодаря этому его считают более точным. При его проведении наблюдается меньше ложноположительных результатов и аллергических реакций ТС-ПОТ и квантиферон. Исследования проводятся после забора венозной крови. Они определяют наличие туберкулеза в острой стадии и его латентных форм. Однако не различают их между собой. Тестирование по анализу крови также не дает стопроцентной гарантии точности результата. В отличие от Диаскин-теста, оно позволяет зафиксировать наличие антител, не являющихся активными в настоящее время.
Если ребенок кашляет, можно ли ставить манту, зависит от стадии заболевания. Так, когда малыш выздоравливает и основные симптомы, температура, исчезли 3-4 недели назад, то пробу сделать можно. Если наблюдается острая стадия, кроху мучает сухой и приступообразный кашель, от теста на время нужно отказаться. Ведь смысл его пропадет, и результат не будет отражать действительность. Видео.